Добрый вечер. Вы смотрите программу «Общество Украин». Сегодня мы говорим о идеологических предпочтениях украинцев и насколько важна идеология партии для ее рейтинга в нашей стране. Говорим об этом с нашими гостями, экспертами, учеными. Первый гость – это представитель Института социологии Национальной Академии Наук Украины, доктор социологических наук Александр Вишняк. Добрый вечер, Добрый спасибо, вечер. что пришли. И второй гость – известный политолог Владимир Фисенко. Здравствуйте, также спасибо, что пришли. Добрый вечер. Ну вот местные выборы у нас уже не за горами, пару дней всего осталось нам это все терпеть. Вот как вы считаете, эти выборы, они будут чем-то отличаться или же это опять будет битва гречки, а не бит битва идей. Вот как вы считаете? Я считаю, что в этот раз это будет не битва гречки и не битва идей. Так. Дело в том, что в Украине те партии, которые претендуют на победу и в областях, и в городах, уже практически все не есть идеологически. Но, с другой стороны, и гречка на этих выборах, хоть они и местные, и гречку легче раздавать, потому что это на Определенном куске Господи, территории. Сейчас новый тренд. Картошка. Картошка. А ну, и наказательно ну, гречка. Поэтому, в общем-то, будут играть речь только партийные бренды и только определенные личности. То есть это будет брендово-личностный выбор. Ну и еще что сделал? Что сделал, это не обязательно гречка. Это демонстрация какой-то работы на определенной территории. Как вы считаете? Я согласен, что все-таки надо учитывать специфику местных выборов, поскольку, скажем так, некое хотя бы квази псевдоидеологическое соревнование, оно может проявляться и то не всегда на выборах парламентских, президентских. На этих местных выборах, правда, тоже мы видим соревнования неких общенациональных лозунгов. Ну, например, да, говорят, о проблеме армия. войны и мира, да, контрактной армии, да, или об отношении к минским договоренностям, что характерно, конечно же, для центральной власти. На местном уровне эти проблемы не решишь. Но это связано с тем, что выборы, вот эти выборы рассматривают многие партии как некую прелюдию перед возможными досрочными парламентскими выборами ну и потом все-таки надо учитывать у нас и раньше-то с идейной борьбой было не так все просто и, и фактически идеологическими партиями э, у нас э, последние годы были только лишь пожалуй коммунисты и свобода uh -huh. как бы два крайних фланга там еще можно было говорить об идеологичности все остальные партии э, уходили от какой-то четкой идеологической определенности э, скорее предлагали знаете некие э, либо идеологемы, угу. там, одну-две идеи, вокруг которых строили избирательную кампанию, либо некие обещания, на которых можно было как на крючок взять избирателей. Как вот в свое время Юлия Владимировна предложила, вот вы про, про армию вспомнили, она в свое время предложила отказаться от призыва и вернуть еще советские вклады людям. Но это очень сильно сработало. Но это не идеологичность. Но это популизм, это не идеология. Ну, это скорее даже конкретные. да, это можно поставить вот под этот под, под рамку популизма. Но это э, все-таки были такие достаточно конкретные обещания, а не некие идеологические постулаты. Угу. Как вы считаете, Александр Иванович, у нас когда-нибудь было в нашей истории по-другому? Что было не гречка, не битва гречки или картошки, или тушенки, а битва идей между партиями за избирательное? В общем-то, было где-то в 90-е годы. Когда только в 98-м году появились первые смешанные выборы то часть депутатов избиралась по партиям уже и соответственно тогда э, ну где-то половину мест взяли идеологи... больше половины мест взяли идеологические партии коммунисты социалисты РУХ э, зеленые тогда прошу прощения зеленые, да. э, хотя наверное, не столько за зеленых да <связываем> не э, не сколько за зеленых э, но все равно и бренд зеленые да. работал да. Э, то есть э, тогда еще были. Больше уже э, с каждым выбором э, этого было меньше. В общем-то, на местных выборах э, идеология и не нужна. Uh -huh. Нужны конкретные хотя бы э, программы решения каких-то или городских, или областных, или районных проблем. Uh -huh. Но дело в том, что выборы, когда мы говорим местные выборы, результаты их будут разные, даже сейчас. Uh -huh. Результаты по партиям в городской совет, в областной совет, в районный совет, на одной и той же территории, в одном городе, не во всей области, скажем, вот скажу, то за счет села и, э, ситуация другая, а в том же самом городе Днепропетровске, Харькове, Львове будет очень сильно отличаться, хотя голосуют одни и те же избиратели в один и тот же момент. А почему они будут отличаться? Потому что городские выборы. Они специфически, они идут с разгонными блоками, кандидатами в мэры, которые вытягивают свои фракции э, благодаря своему личному рейтингу выше, чем своих фракций. А вот на областных и районных выборах губернаторов и районаторов не избирают. И, соответственно, нет разгонных блоков. Там э, э, роль личности, даже первого номера списка, играет меньшую роль. Хотя тоже играет, но гораздо меньшую роль, чем э, есть еще бюллетень по мэру, как есть во всех городах. От самого Мюсенького Угнева до самого большого Киева. Угу. А вот вы сказали, что в 90-е были еще идеологические партии, были вот за идеи, голосовали. А вот что изменилось, вот, как вы считаете? Вы знаете, изменения стали происходить в связи с тем, что начали формироваться партии так, по новому принципу. Активно включились в процесс партийного строительства уже в конце 90-х, начале 2000-х годов олигархи. И они стали использовать партии как электоральные машины, и как некие машины-пропагандистские. И вот тут начались очень такие специфические процессы. С одной стороны, была такая тенденция подстраивания под идеологии. Вот В начале 2000-х годов это еще было. Вот мы тут вот как раз перед началом передачи вспоминали про историю социал-демократии в Украине. Тогда у нас было несколько социал-демократических партий. И вот одна из них, обладавших наибольшими финансовыми ресурсами, социал-демократическая партия «Объединенная» во главе с Виктором Медведчуком, она стала активно раскручивать идеи социал-демократии. Причем опирались в телевизионной рекламе на европейский опыт. И за счет этого они разогнали число сторонников социал-демократии. Сработал эффект телевизионной рекламы. Правда, на выборах это им помогло гораздо меньше. И, насколько я помню, вот 2002 год, выборы, которые тогда были парламентские, число сторонников социал-демократии было около 15%. А за социал-демократов, объединенных с Медведчуком во главе, проголосовало в два раза меньше. Причем оказалось, что сторонников социал-демократии было, например, больше в нашей Украине, чем у объединенных социал-демократов. Вот такие парадоксы. То есть вот была мимикрия, подстраивание под определенные идеологические тренды. Вот мы тут тоже вспомнили, партия зеленых. Тогда использовали популярный европейский идеологический бренд. Ты решили его предложить избирателю. Причем, знаете, в виде такого вне идеологического предложения. Что как бы, это и не коммунисты, и не власть. Вот такие, знаете, как бы вне партийные активисты. Хотя на самом деле под этой личиной прятались крупные бизнесмены, мало что общего имевшиеся с экологией. Хотя были и экологические активисты, mm -hmm. лидер партии был э, общественным активистом, начинал свою политическую деятельность. Вот такая мимикрия была. Но самое главное, в 2000-е годы стали строить партии вокруг рейтинговых политиков. Mm -hmm. Вот вокруг Виктора Ющенко «Наша Украина» и блок нашей Украина». Не идеология, а личность. А личность mm -hmm. Да. И вот появился феномен так называемых лидерских партий. И это очень сильно деформировало, э, скажем так, и ситуацию с идеологиями, и само партийное строительство. Блок Владимира Литвина – блок Юлии Тимошенко, вот эти феномены именных блоков, это как раз вот история начала 2000-х годов. Mm -hmm. и, и, и даже партия регионов, которая тогда появилась, все-таки держалась вокруг рейтинга в значительной мере Виктора Януковича, который раскрутили. Mm -hmm. Да. Но вот, кстати, тоже вот интересный феномен этой партии, вот с идеологической точки зрения. Сначала они пытались вот исходить из некой такой неформальной идеологии как бы противопоставления интересов регионов, mm -hmm. защиты интересов регионов, Против центра. А потом когда партию создали, стали придумывать. Вот я помню, были такие эксперименты ⁇ Новый центризм uh ⁇ -huh. Некоторые мои коллеги как раз работали над этой концепцией. То есть искусственно пытались придумать идеологию. Поэтому вот 2000-е годы ⁇ это вот уже появление феномена лидерских партий. Это сильно деформировало ситуацию. Но еще вот несколько слов скажу. Ситуация на нынешних местных выборах. Тоже есть идеологические эксперименты. То есть сказать, что идеологичность вообще не присутствует, было бы, наверное, неправильно. Вот я два примера приведу. Uh -huh. Партия Укроп которая сейчас активно раскручивает украинское мнение патриотов. Если оценивать ее политическую программу, такую квази-идеологическую, ее можно обозначить как некая идеология воинствующего патриотизма. То есть все-таки идея здесь есть, она в пропаганде присутствует. Другой пример. Наш край, ведроджиня, партии местных элит, которые активно участвуют в выборах, они используют своеобразную такую тоже квази-идеологию местного патриотизма. Вот как раз то, с чего партия регионов начинала, защита местных интересов. Вот это, конечно, не идеология в полном смысле слова, некая квази-идеология, такая, может быть, такая несколько примитивная идеологическая концепция, упрощенная, но она тоже используется на выборах как основа ядро политической платформы. Вот смотрите, за несколько... я могу объяснить, uh -huh. почему так происходит. С с сейчас давайте вот знаете, у нас немного времени. Вот хотелось бы еще такой важный вопрос. Вот опять же по данным института социологии на вопрос, как какая вам идеологическая да, течение более близко вот в тринадцатом году отвечали э, так. А в 2015-м э то есть, например, да, вот коммунистическое было э, близко 11%, в 2013 году, до Майдана, в 2015 году уже 4%, то есть практически в три раза меньше. Опять же, вы говорили про социал-демократическую. В 2013 году было 10%, стало 15% сейчас. Совсем уже хорошо себя чувствует национал-демократическая идеология. С 10% до фактически 20%, то есть фактически вдвое. Вот как это объяснить, такие изменения? Ну, эти изменения происходят э, сами собой, mm -hmm. а изменения партийные происходят сами по себе. Mm -hmm. Почему? Почему сначала пытались имитировать идеологические партии, mm -hmm. те же клановые партии были, но вначале они пытались маскироваться под Но очень скоро электорат понял, что социал-демократы на Мерседесах не ездят. Так считают во всем мире, а не только в Украине. И украинцы тоже это поняли, что Зеленые нефтебазами не владеют, а у нас владеют. И так и со всеми другими делами. Одинскритировать их пришлось вот под какие-то весьма дивные партии, которые не имеют никакой идеологии, более того, не имеют фактически никакой программы. Я помню, 2006 год выборы Верховный Совет. У программах четырех партий, которые прошли Верховный Совет, коммунистов, социалистов нашей Украины и партии региона, был пункт стабилизация тарифов. В программе Батьковщины этого не было. После выборов, не получив власти, единственное, кто стал кричать за стабилизацию тарифов Юрия Владимировна, хотя она этого и не обещала в своей программе. Потому что программа, она сама по себе, а текущая политика чисто конъюнктурная сама по себе. А на местных выборах это еще больше проявляется. Чего ж появились партии, одна из которых победит в Одессе, другая в Виннице, третья в Николаеве. Э, они все не представлены. Но они победят в одном-двух городах. Они даже в пределах всей области. Давайте, давайте все-таки вот, все против... Они де... чисто про на личность ориентируются местного какого-то чиновника. Хорошо, вот такой вопрос. Давайте, смотрите. может быть, да. я отвечу да. Вот да. по поводу этих изменений. Тут разные факторы работают. Угу. Например, когда мы говорим о, комму... о сторонниках коммунистов, угу. то очень большую роль сыграл тот факт, что, во-первых, ушла часть, ушел Крым из состава Украины на связи с его захватом России. Я имею в виду, ушел из политического поля. Юридически мы его считаем своим, но и социологи уже это учитывают. Но они не да. голосуют. Да, они не голосуют, да. И социологи вынуждены проводить опросы только на той территории, которая под контролем Украины. Поэтому нет Крыма и нет части Донбасса. Несколько миллионов человек выпали из электорального политического поля, а именно в этих регионах были сильны коммунистические убеждения. Второй важный фактор, конечно, процессы декоммунизации. Uh -huh. которые очень сильно развивались в прошлом году и в этом году и э, с этой точки зрения я думаю, что некоторые люди, которые раньше э, и не скрывали своих коммунистических убеждений, они сейчас как бы, может быть, э, знаете, чисто в конъюнктурных соображениях, потому что люди тоже подстраиваются под э, э, ситуацию в стране. Э, э, не популярно сейчас? Да, ну непопулярно, популярно, не uh -huh. модно, не популярно, да. Вот они как бы ушли от э, поддержки коммунистических идей. Когда мы говорим о социал-демократии, это все достаточно условно. Я же говорю, вот телевизионная реклама в 2002 году нагнала, увеличилось число сторонников. Потом на фоне, может быть, определенных процессов, связанных с обострением социальной проблематики. Может быть, здесь это сказалось. Но это все очень и очень условно. Точно так же, как, например, вот если мы говорим о националистических или национал-демократических взглядах. Понятно, что после Майдана, где национальные идеи пережили бум, такой всплеск был. Изменилось отношение к национализму, кстати говоря, и даже к символам национализма. И вот эти призывы, слава Украине, и, допустим, отношение к красно-черному флагу. Раньше люди даже не подозревали, там, с чем этот флаг связан, чей это флаг. Да. А сейчас это отношение изменилось. И больше стало людей, которые стали уделять внимание и националистической, и национал-демократической идеологии. Хотя многие, может быть, даже не задумываются о нюансах, о различиях между ними. Поэтому все это достаточно условно и политическая конъюнктура очень сильно влияет вот на такое идеологическое самоопределение что-то вы хотели бы добавить? Вот, например, по, по, по националистической. Вот, кстати, опять же, если сравнивать данные. На местных дан... выборах это не, не в, играет целом, в целом, целом. Давайте в целом. Тем более, что э, не все патриотический электорат, он есть националистическим, э, потому что все-таки это различные категории, и патриотический он гораздо шире, чем националистическим. Э, не уменьшилось количество националистов Украины, но э, рейтинг свободы упал в несколько раз. Так что дело тут тех, кто представляет те или иные идеи, а не в их эффективности, а не в том, что изменяются сами дела. А самое главное, достаточно посмотреть на те же данные, что вы провели. а сколько там не идеологического электората. Да. Его больше половины. И прежде всего он интересует всех партий, всех кандидатов, потому что его большинство. И с ними тоже надо работать. Вот в чем вопрос. Ну, а самое главное даже не в этом. Не важно, победит в этом городе Солидарность, Батьковщина, Самопомощь или какие-то другие партии, которые представлены в парламенте, или которые чисто местные. Все равно, кто входит в кандидаты этих партий на выборах и кто пройдет, в отличие от тех, кто там в списках. Это застройщики, перевозчики, э -э, фуршетники, базарники. Э -э, они представлены во всех партиях. Причем было бы еще хорошо, если бы они были отраслевыми лоббистами интересов определенной отрасли бизнеса, которые они представляют. Они, они как раз противники отраслевой лоббизма, Они будут лоббировать только свою фирму угу. и создавать б... проблемы другим. То есть Быть не на развитие экономики uh -huh. работать, а на развитие своего бизнеса. А как вы считаете, вот эти колебания, да, вот, вот вы сказали, что ну не популярно сейчас, да, декоммунизация, например, коммунистическая идеология, вот э, в целом э, это ситуационные колебания, оно выровняется? ну, конечно же, тут работают ситуационные факторы, в том числе предвыборная реклама. Ну, простой пример придут по коммунистам. 2012 год. В середине, ну, начиная с середины 2000-х годов, вот когда партия регионов окрепла, стала, скажем так, монополистом на востоке и юге Украины, в русскоязычных регионах, они забрали, за счет в том числе такой популистской социальной риторики, забрали значительную часть коммунистического электората. Плюс вот 2004 год, вот это вот противостояние, раскол электоральный, который тогда искусственно во многом создали, это тоже в значительной мере, скажем так, привело к переходу очень большой части сторонников коммунистов на сторону партии регионов. И если, допустим, в 2002 году за коммунистов голосовали еще около 20% избирателей, то потом уже на выборах 6-7 года коммунисты стали получать 5-6% голосов. То есть потеряли очень много. А в 2012 году всплеск они получили больше 10% голосов. Почему? Потому что разочаровались в партии регионов. Uh -huh, uh -huh. Э, на тех выборах э, и часть избирателей, которая отошла от регионалов, ну, это фактически, думаю, в значительной мере бывшие сторонники тех же коммунистов. Они вернулись к коммунистам. Поэтому вот такого рода колебания э, они сказываются. Плюс вот в, в условиях кризиса тоже может э, uh -huh. возрастать число вот таких э, левых идеологий. Но... Э, э, а очень... у вообще будет востребована левой идеология? У нас? Вы знаете, у нас возникла очень специфическая ситуация. Левые идеологии, левая идеология, вот так вот скажу, очень аккуратно и обобщающе, они стали жертвами популизма в Украине. У нас вот эта ниша, социальная левая идеологическая ниша, оказалась фактически разрушенной с помощью популистской политики. Поэтому людей, которые имеют низкий уровень жизни, которые имеют, скажем так, ощущение Ощущение острой социальной несправедливости. Вот э, этих избирателей прибрали с помощью социальной риторики на, и с помощью популистских идей, популистских лозунгов. Особенно отличилась здесь Юлия Владимировна да, Тимошенко. Ее социальный популизм, кстати, она идею справедливости использовала очень активно э, Вот в шестом, седьмом годах. Э, а эта идея как раз левая. Она лежит в основе левых идеологий, коммунистической, социал-демократической. Вот Юля ее активно использовала, и популизм украинский, он фактически заменил классические левые партии, левые идеологии, хотя и не полностью. Как вы считаете, да, более колебание? Того... Популистскую демагогию используют все партии, да. от крайне правых до крайне левых. В Украине все используют это. Хотя это можно использовать один раз, потому как пройдя к власти у нас 20 лет и показав, что ты ничего этого не собираешься делать, левую решений, mm -hmm. от, только центристские или правые. Соответственно, ты теряешь электронную базу, поэтому приходится каждый раз менять название партии и перетасовывать несколько ее руководящих состав чтобы выдавать себя за новые политические силы <свят> э, в этом плане э, вот такая сейчас ситуация а, <свят> причем <свят> меня очень интересен еще один особенность этот Казалось бы, в стране кризис, страшно упала экономика, упали социальные стандарты, упали бюджеты, если в реальных ценах брать, а не в номинальных объемах количество гривен. Бюджеты и городов, и областей, и всего, в переводе на доллары. За последние два года особенно сильно, по сравнению с 2008 годом, то тем более. Казалось бы, а на выборы тратят деньги местные. Выборы тратят деньги больше, чем когда-либо в Украине. Э, казалось бы, парадокс. Да нет, не парадокс. Когда денег очень мало, надо рваться к власти, э, чтобы хоть свой бизнес спасти в этих условиях. Э, не только всем, а большинству даже не хватает. Ну, может, это не так плохо, потому что значительная часть этих средств способствует некоторому оживлению экономики. Там рекламный бизнес, кто-то зарабатывает. Хотя, на время совершенно на верно, время. да. Это нестабильная отрасль, да. И нам нужно здесь действительно удешевлять наши выборы. Но я, знаете, на что еще обращу внимание? Действительно, вот популизм, он ä, мутирует, он же меняется. В 2000-е годы все-таки доминировали вот такие левые партии. И коммунисты, и социалисты. Там была и Витренко угу. с такими левацкими просто взглядами. А вот в двухтысячные годы уже стал доминировать вот такой вот социальный популизм. Где-то он носил такой и квази идеологический характер. И вот здесь я хочу обратить внимание на то, что у нас в двухтысячные годы идеологическая борьба проявилась скорее по отношению к внешнеполитическим вопросам. Фактически вот именно в 2000-е годы обозначилось противостояние тех политических сил, которые выступали за, ну, с таких пророссийских позиций mm -hmm. и политических сил, которые поддерживали европейскую интеграцию. Вот это противостояние, казалось бы, это не то, что прямо связано с интересами людей, внешняя политика, но для людей это был образ будущего. Какой должна быть Украина? В какую сторону она должна развиваться? По какой модели должна развиваться? По европейской или по российской? И как оказалось, вот как показали события последних лет, именно вот это стало стержнем главным фактором острой идеологической борьбы у нас буквально осталось э, полторы минуты вот очень коротко изменится у нас э, вот эта ситуация, когда вместо идеологии вместо идей да, каких-то убеждений у нас главенствует популизм в обществе и это становится главным для, для избирателей в ближайшие годы нет. Я так считаю. Тем более в условиях очень противоречивого и постоянно меняющегося электората. Хотел бы назвать две цифры. На вопрос, что люди поддерживают. Увеличение налогов на бизнес для помощи простым людям. Больше денег в бюджете будет. Или уменьшение налогов, чтобы развивалась экономика. 52% поддерживают, чтобы развивалась экономика. И только 33% увеличения налогов поддерживают. И в то же время 59% поддерживают национализацию, э, а не э, Приватизацию дальнейшую. То есть простые решения. То есть простые решения. Плюс амбивалентность. Это тоже особенность нашего политического сознания, когда в одной голове могут быть разные идеологические идеи, а в одной и той же политической силы могут быть и либералы, и консерваторы, и националисты. Такое у нас тоже нередко бывало. Я просто обращу внимание, что даже в Европе сейчас есть некий всплеск популистских настроений. Целый ряд новых популистских несистемных партий появился и даже выигрывают на выборах. Поэтому здесь мы не одиноки. Трамп в США. Угу. Вот классические тоже проявления популизма. Причем как левая популисты, да, так и правые. Совершенно верно, да. Меняется идеологическая картина современного мира. Поэтому она и у нас будет меняться. Мы в чем-то, как это не парадоксально, в чем-то даже опередили тенденции, которые были в современном мире. Но все равно некие квази-идеологические э, оформления у нас будут. Все равно партии вынуждены будут искать не, не, знаете, некую программную особенность, чем угу. они должны друг от друга отличаться. Вот на этом мы будем... Э, на этом будем заканчивать. Будем надеяться, что все-таки программная особенность и настоящая идеология будет найдена каждой партией. И для избирателей это будет главным, а не популизм и, или гречка. Я благодарю наших гостей, социолог Александр Вишняк и политолог Владимир Фисенко. Спасибо за интересную дискуссию. Ну и также благодарю вас, что смотрели нас до следующего четверга.